Ребят, всем доброго дня, здравствуйте, вы на канале Вахрушев Дрифт. Первый этап для Жиги. Повторюсь, еду на этап просто для, знаете, для тестов, для того, чтобы побыстрее к тачке привыкнуть. Я всегда сторонник того, что машину чувствуешь только на этапах. На тренировках, ну, какие-то базы, да, на тренировке есть, а уже вот парно это все тренируется только на соревнованиях, когда едешь вот прям в полный газ. Мы выезжаем в Петрозаводск. Это легендарное мероприятие, на самом деле. Оно не проводилось последние лет 5. Хотя нет, в центре города оно не проводилось, я думаю, больше 7-8 лет. Последний раз я там выступал в центре на Жиге, когда еще был Шеснарь. Занял там 3-е место, повторюсь. Набрал резины, набрал топлива, дизель тоже, тут литров 50. Взял и 17-е, и 18-е колеса под разные погодные условия. Ну и что, все, мы готовы газовать. Следующий пунктик. В Петрозаводске обещают дожди. Мы опять у Толи стрельнули палатку. Так вот все это дело выглядит. Ой, как я хочу уже свою палатку. Это вот прям... Ну, я уже в прошлом выпуске после Drift Expo об этом говорил. На самом деле, уже начинаем работать над дизайном. Поэтому скоро все будет. Заезжаю на заправку. На самом деле, у меня почти полный бак. Но я хочу дозаправить, потому что, говорят, в Петрозаводске вообще жесть с топливом. Мне все равно ждать Димона, поэтому постою в пробке. Минут 10 стоять недолго. Что-то плесну себе в бак, что не влезет в канистру. По схемке отработано. Все, теперь мне точно должно хватить туда и обратно. Полный бак Мерси и почти 80 литров с собой дизеля. Единственный косяк — это вот. Сейчас буду замывать. Ну что, ребят, мы в Карелии, мы в Петрозаводске, приехали, сняли, съездили дом, далековато, конечно, снял, но очень красиво. Посмотрите просто сюда. Это... Какая красота! Вау! Вот она, пожалуйста. Карельская красота, Петрозаводск как на ладони. Эти убитые уже пивом псы. Ночные расстановки. Если что, это считается центральная площадь. Короче, появился какой-то стук в моторе. Короче, все, звук точно с мотора, какой-то вот стук. Я, наверное, не буду тестить. Он как будто даже усиливается, не? Все, короче, глушите. Первый выезд есть. Это было вчера. Я просто вот так вот. Все, понял, давай. И
Мы уехали там через часа 3. Димон Куалу прошел, и все. Я даже не стал ничего записывать, я уже устал это комментировать. Как будто бы я привык, не то, что я там прям расстроился. Просто, наверное, по жизненной позиции к такому исходу событий готов. И как бы для меня это ничего нового. Ну, естественно, доля расстройства имеется, и я такой, все, ладно, давай связь. Ну, естественно, двигатель запускать лишний раз я не хочу. Чревато какими-то последствиями, поэтому сейчас будем руками загонять на лафет. Да, удачно, очень удачно. Какая была ситуация? Мы приехали на тренировки, завели машину, чтобы она прогревалась, потому что у меня выведены отсечки, ей прям надо долго прогреться. Семен для безопасности выставил отсечки по температуре, то есть пока 65 градусов масла у меня не будет, а это минут 20 ей надо стоять на холостых. Мы ее завели, она минут 10 поработала, потом фигак, у меня из трубы пошел белый дым. Это было прекрасно видно, потому что мы были в палатке, там была тень, и как бы белая не сильно, но все равно. После этого я, по крайней мере, вскрыл капот и начал прислушиваться к мотору. Он, во-первых, как-то не очень ровно стал работать, и я заметил какой-то стук. При этом машина работала, и стук как будто бы увеличивался. Ну, естественно, я все скинул Семену. Я говорю: Семен, я боюсь, как бы звук точно, ну, опять же, на 95% из мотора. 5 лет строить машину, чтобы тут ради этапа прикончить мотор. Я сказал: все, я оглушу, я никуда не поеду, машину тебе привезу. Он сказал: хорошо, хотя мы перед выездом, напомню, он туда залезал эндоскопом, все смотрел, там, все идеально, мотор готов, вали, аккуратно, антилак там поменяли, звук, все, езди. Вот так вот. Ну и все, мы машину просто оставили, она как памятник здесь стояла, ребята приходили. А чё, как? Поздравляю, что доделал, ты так долго к этому шел, наконец-то, с первым выездом. Я говорю: ребят, первый выезд закончился быстро, мы никуда не поедем. Извиняюсь, причем всех звал. Спасибо всем, кто подходил, пообщались немного с петрозаводскими ребятами. Ну, извините, что не получилось. Звук откуда-то из головы. То есть, благо это не низ, не знаю, может там какая-то шайбочка, без понятия. Надо разбирать. Из самого худшего это может быть что-то случилось с головой, а я беспокоюсь о валах, которые мы ждали что-то там около 3 месяцев. Потому что это не самовары, а не помню, то ли у нас Power там Division. Короче, крутые у нас валы, которые мы ждали там с Америки очень долго. Вот за это я пипец переживаю. То есть головку, ладно, найти можно, а вот валы, может, я нагнетаю, может, там все в порядке. С другой стороны, если там что-то отвалилось, ну вот мы тут с Сашей Мезенцевым общались, он как начал рассказывать там, что могло произойти, я говорю: Сань, все, пожалуйста, оставь это мнение при себе. Не знаю, завтра повезу Семену, будет смотреть. Отоспались, потихонечку выехали, остановились купить морожки. Морожечка нынче 3 косаря на 8 косарей на... Ну, тяжелый труд должен оплачиваться, вопросов нет. Ну что, дорогая моя, с приездом обратно в логово. Пришло время отдавать Лаурель. Приехал Макс с лафетом. Немного странные чувства на душе. Вроде бы и жалко. А с другой стороны, ну что? Ну вот я даже уже, я не знаю, вот с Бэхой. Сейчас такое время. И я редко на ней выкатываюсь. Я Бэху брал еще в то время, когда можно было там где-то прохватить. Сейчас вообще какое прохватить? Иной раз боишься как-то со светофора-то вдруг, не дай бог, пробуксует колесо. Не дай бог, кто-то сзади это все дело снимет. Я серьезно говорю. Тапочку-то, ну, напрямик надавить хочется. И я говорю, ну, там, колесо забуксуется. Не то, что я про дым говорю, а ну, просто действительно забуксуется, какой-то там следик останется.
ну, у меня сразу начинается: ой, не дай бог, там камера, кто-то заметил, что-то где-то выложил, хотя это даже вообще, ну, не боком, просто вот там какой-то мини-разгон, и колесо там где-то чуть подшлифануло. Здесь дожили, прохватить до свидос, бенза нет, за выхлоп вопросы задают. У меня, слава богу, с выхлопом все нормально, ну просто какого-то, знаете, вот уже кайфа, даже уже от около стоковых машин, ну не покатаешься, тебя начнут останавливать, что-то спрашивать, что-то смотреть. Ну, я не говорю уже про Лавра. Это третий корч, который, ну, мешается. Я лучше нормально сейчас Жигой займусь. У меня больше на нее сейчас будет акцент. Ну, понятное дело, на сливу, на участие в соревнованиях. Короче, вот эта тема, по крайней мере, Бэха очень сильно угнетает. Ушла та эпоха. И как такового кайфа выехать уже не знаю. Просто нету. Здесь что-то остановит, там, здесь топлива нету. А это как, а то как. Да пиздец, дожили. Покупай себе воях и визжи этим электрочайником. Ну что, вот мы и встретились с новым владельцем. Макс, здоровенько примчали. Вчера, говорит, хорошо погуляли по Питеру. Ну что, вот он, твой силовик. Силовичок стоит. Да, все пластик. Ствол серьезный. Ствол серьезный. Так, что мы сейчас будем его выкатывать, гнать на треню. Взяли с собой резу. Короче, у нас не получилось быстро загрузить на Лавра, на Лафет ребят. И мы решили на трене поехать на моем. Ребята привезли небольшой презент вот в такой вот тубе. И это, короче, светильник в виде стойки. Сделан на 3D принтере. Светится вот таким же приятным Тиффани голубым цветом. Короче, красота. Очень приятно, когда не с пустыми руками ребята приезжают. Спасибо. Кайф. Вот он подготовился. Спортсмен из Смоленска приехал. Ну, чтоб тоже все знали, как бы. Не лыком делом, человечек. Пацаны на расслабоне тут. Обычный какой? Вторая третья, да? А? На треть? Ну, вот тут 3-4. Вообще, да, сейчас тут редуктор. Так, я чуть катнул, ну, конечно, с сливой не сравнится. Макс за руль сел, сейчас вместе чуть прокатимся. Лаврик, в разнос пошел, куда ты уже на 4-ю, дядь, привыкни к аппарату. Здесь трогаемся со 2-й. Там аккуратненько подползаешь, дергаешь ручник, пройти вот эти 2 поворота, выйдешь, все, закончится у тебя
третья передача, пока отпусти. Пока вот это мы идеально должны пройти, только потом уже включать четвертую. Потому что ты пока думаешь, куда врубить четвертую, у тебя уже рулежка, ну ты не привык, видно. Подползти. То есть ты туда, раз вот сейчас ты сделал, да, правильно, в угол поставься, все, газ открой, и остается только рулить под газом. Если что-то не так, ручником отсейвить, она вывезет базар. Не гони, не гони. Аккуратно, Слава, до сюда не обязательно. Давай. Развернись, покажи. Видишь, у тебя как таковой постановки нету. Ты поставился, потом еще раз поставься. Подразгонись. Кинь машину боком, отвеси на этом ручнике. И оттуда уже газ. А ты, получается, двойную постановку делаешь. Ты ручник выжал, не долетел, потом опять на прямых, потом у тебя скорости уже нету инерции, чтобы ее кинуть боком. Ты хоть едешь теперь туда. Прям мощно он выглядит, конечно. Ну-ка. Вообще уже неплохо. Я натренировался. Я кайфую, конечно, что он газует. Класс, с погодой повезло. Потому что на прошлой неделе, когда мы все это запланировали, показывало дождь. Но дождь вот скоро начнется. Хорошо, что и у меня было время, и ребята, я думаю, этому очень рады, что я не просто так вот, нате, забирайте все, шлифуйте домой. Конечно, я хотел, чтобы человек покатался, тем более есть возможность на дроме. Я думаю, они этот день запомнят надолго. И он уже подкатался смело, так эти передачи там втыкает. Нормально, все у него получится. Просто нужно время. И так неплохо. Я слева направо перепрыгнул. Втыкает он. Все, мы оттренились, уже вернулись к лафету ребят. Тут есть некие проблемы. Нет, ты его здесь очень... Лучше, наверное, вот сюда прижмись. Ты там очень близко. Вот они, разгулялись. Гости-то мои. Наши шлындосики-то, а? Да с таким вот закатиком. Ты посмотри. Чё бы и не посидеть, так сказать. Завершаем наш, так сказать, вечер. Ребята сегодня уже Отчаливают обратно. Привез их в красивое место покушать. согласитесь, красиво. Ну, запомнят, я надеюсь, этот день на всю свою жизнь. Все, программа выполнена по полной, как и планировалось. Ребята газуют обратно в Смоленск. Че, мы надеемся тебя увидеть на Саревах. Надеюсь, у тебя все получится. Удачи тебе, естественно, видосы присылай. Будем следить за этим силовиком. Спасибо тебе за все. Просто ты огромный молодчина. Это одна из тачек, причем в большей степени, которая вот принесла опыт и какое-то движение. Если бы мне после той же Жиги на GZ досталась бы слива, не уверен, что я бы так смог.
А так вот поэтапно, и это был очень сильный, долгий, длинный этап. Лаурель, спасибо ему за это огромное. Надеюсь, у Макса все получится, и мы увидим его на дрифте. Ситуация с Паршаком один в один. Вот здесь вот мы с ним прощались, и пошел дождь. Сейчас то же самое. Грустно. Уже в эту субботу у нас цунами-пикник. Есть радостная новость. Слава богу, с Жигой все в порядке. Буквально для вас это будет пару минут. Я приеду к Семену и все расскажу. В деловые я приехал за новыми дисками для Сливы. Напомню, что диски я всегда заказываю в Урал Кастом. Контакты на этих ребят я скину в описании. Очень часто вы спрашиваете меня в комментариях где-нибудь там в телеге или под видосами YouTube. Просто заскриньте, в будущем пригодится. У них реально самые доступные цены. Я работаю с ними уже на протяжении, не знаю, лет, наверное, 4. И если вопрос стоит о покупке новых дисков, я всегда обращаюсь к ним. Новые, красивейшие Nismo Style. Ну, естественно, они будут перекрашены в розовый. На самом деле диски — это расходный материал в дрифте, поэтому в запасе их нужно держать побольше. Обращайтесь в Урал Кастом, ребята вам помогут с выбором. Бэмс, а вот и она. Все готово. Забираю и везу на полную перекраску. Хочу на цунами, естественно, нормально выглядеть. Собственно, в чем была проблема? Разрезные шестерни. Если мы на них посмотрим внимательно, тут два варианта. Либо шестерни были плохие, либо ребята не подзатянули и ушло с пазов. Короче, ну, правду тут уже не узнаешь. В общем, мы сейчас вернули стоковые шестерни. Естественно, когда вот это произошло, у нас фазы все свалили, мотор стал работать неровно, появился какой-то стук. Виновник торжества. Цунами уже послезавтра. И, ну, естественно, меня смущает внешний вид, и не только меня, организаторов в том числе. Они, конечно, меня допустили, но они понимают, и я понимаю, что машина не в лучшем состоянии. Вот этот разноцвет ее. И в очередной раз, благодаря подписчикам, я нашел человека, который сегодня в ночь задует ее в однотонный цвет. Я не знаю, что из этого получится. Сразу скажу, это будет не фиолетовый. И к фиолетовому мы еще вернемся. Просто фиолетовый, который хочу я, он только в пленке. И для пленки машину надо готовить. Поэтому в следующий раз обязательно к этому цвету вернемся. А пока, ну, вы уже увидите, наверное, только в следующем выпуске. В общем, везу Жигу на перекраску. Приехал к Пипе. Нужно сделать капот новый на Жиге. И пока ребята занимаются, хочу вам рассказать новость. Не знаю, готов ли я, но я хочу попробовать свои силы в РДС. Я надеюсь, вы меня с этой идеей поддержите. Понятно, что сейчас все очень дорого. Этап выйдет, наверное... Ну, во-первых, там экипа надо закупить. Тысяч, наверное, на 300. Сам этап рублей 700. Но этап пройдет здесь, на Егоре, уже на следующих выходных. И я хочу закрыть какой-то гештальт. Я понимаю, что сейчас там не супер много участников. Нет как таковой, как раньше, борьбы. Да, и на самом деле, как и у нас на IDDC. Но пока я в прайме, Слива, непонятно, что там будет дальше с топливом. Я хочу себя попробовать на РДС. Поэтому Слива сразу после IDDC отправилась к Пипе. Мы занимаемся подготовкой ее по регламенту. Тут на самом деле мелочи, но к ним тоже могут докопаться. Как минимум, вот вчера отправили в Москву баллон на перезаправку. Также нужно будет поменять ковш по амалогации, ремни у меня по амалогации. Пластик закрепить на шестиграннике, а не на стяжке. Ну, в общем, хочу себя попробовать в РДС. Не знаю, что скажете, пишите, смогу ли я. Мне кажется, на местный этапчик, ну я себя сожру, если я не выскочу. Когда еще такая возможность будет? Непонятно, что будет завтра. Ну, я думаю, вы со мной солидарны и вместе хотите туда газануть.
Как-то так. Ну, об этом, наверное, уже на следующей неделе поговорим. Именно ради поездки на следующей неделе я запускаю новую движуху с новой машиной, чисто вот ради того, чтобы выскочить на этап РДС. Я заряжен, надеюсь, вы меня поддержите с этой идеей. Не стоим на месте. Газ. Привез Жигу на перекрас. Ну, я даже вам уже шестерни эти не покажу. Поставили стоковые. Ну, эти, не знаю, будут лежать в каком-то зипе. Так, вроде все хорошо. Итак, ребят, Жигу загнали. Спасибо огромное ребятам, что взялись тут в последний момент за это дело. На самом деле, очень часто аудитория выручает, и тогда в Москве с покраской дисков. Ну, за автоспорт. Спасибо всем, кто вообще приложил руку к моей деятельности в том числе. Оклеивают капот. Ну и все, завтра тачка будет однотонная. Очень этому рад. Интересно, как это будет смотреться. Еще я, кстати, пороги купил, как у меня на Цитрусе стояли, такие же здоровые. Наконец-то заказал. Снегири. Все, газ. Друзья, эту тачку я приобрел специально для вас, движуха с которой начнется уже на следующей неделе ради поездки на РДС. Красивейшая цешка, 204 кузов, 274 мотор, 1.6, расход по трассе 6-7 литров. Сейчас о расходе говорить самое время, мне кажется. Машина в очень хорошем состоянии. Подбирали ее вместе с Владиком. Это подборщик, с которым я в Петербурге для себя подбираю машины. Строгий салон, мультируль, лепестки, круиз-контроль, подогревы сидений, люкатый, салон завода на Алькантаре, красная строчка. Очень красиво смотрится. Бэмс. И поехал по делам. Движуха с этой машиной начнется либо 14, либо 15 июля, смотря когда мы сделаем стикеры. И будет длиться около недели. Так что заранее вас предупреждаю. Тачку эту я уже купил. Она приобретена для вас. И на следующей неделе мы уже стартуем. Ребят, на этом выпуск подошел к концу. Всех жду на цунами. Увидите Жигу в новом обличии. Всем спасибо за просмотр. До следующей недели. Ждите старта движухи. Всех обнял.